Еще немножко про святые, а потом я прочитаю стихотворение, которое прямо сегодня создал. Саш, только микрофон не трогай. Не трогаю, все, товарищ наладил. Расцвела в январе орхидея. Сколько будет еще январей, я не знаю. Витает идея мне с тобой повстречаться скорей. Обниму, закружу, расцелую, пусть завидует злая метель. Ишь, устроили вьюгу какую, вот-вот двери сорвутся с петель. Орхидея – эмблема гармонии, благосклонности и красоты, в лучшем смысле гламурных симфоний, эстетический зов наготы. Намек тонкий от женского шарма, мимолетный с пожатием руки и слегка дребезжащая травма от давнишней любви и тоски. Расцветают зимой орхидеи, пусть метели заносят дворы, орхидеи доставить сумели теплый отблеск желанной поры. Подснежник. Снег в лесу, под ним сухой валежник. Он во сне зеленый, молодой. На поляну выбежал подснежник, символ нашей нежности с тобой. Искренний цветок, неприхотливый, красит встречу холода с теплом. Есть надежда, человек любимый несказанность чувствует о том. Расставались мы до скорой встречи, кто же мог подумать навсегда? Убеждают люди, время лечит, землю согревают стынь снега. Пролистает память жизнь шальную, всякие случались времена. И судьбу, как есть уже такую, век мой выпьет, как бокал вина. Лес в снегу, внизу лежит валежник, снег всего уснувшего печать, давней встречи искренний подснежник помогает мне весну встречать. Цветут осенние цветы, и бархатцы, и хризантемы, без суицидной маяты циклично-временной системы. Костер из радужных цветков, в саду пылают георгины, сегодня трепет лепестков, и мы, естественно, едины. Не всем все жизни понутру, бывает нет ни сил, ни мочи, и лист, дрожащий на ветру, согреться под лучами хочет. Кому-то речь хвалебну петь, кому ершиться на природу, но всем собраться и успеть в кружение с общим хороводом. Поборник осень наготы, чтоб лишний раз узреть основу, и лишь осенние цветы в цвету под снег идти готовы. Уж если петь, то от души, уж если цвесть, то в дождь и в стужу. Ах, как сегодня хороши цветы, и ты кому-то нужен. Последнее сегодняшнее. Давай. В ответ на стихотворение о красоте. Хорошо? Четыре строки. Нет совершенней красоты, чем создает сама природа. Смешно с ней быть почти на «ты». Она божественного рода. Утром сегодня проснулся, посмотрел, какой я муха. Цикатуха, старик, и сколько прошло до того, как я этим стариком стал. Стихотворение называется «Рожденные в союзе старики». Тушуется отечество и отчество, частенько обозначить не с руки.
Вас никому особо знать не хочется, рожденные в союзе старики. Кто оккупанты в третьем поколении, кто иммигранты с Ельцина поры, живут с аборигенами в доверии, есть даже корни общей детворы. Простой досуг, скамейка в ближнем скверике, когда соседей добрых Бог послал, вы, с воробьями встрепенувшись, верите в последний свой интернационал. Какими в мире колются вакцинами размеры пенсий? Да, невелики. Где бродят детки? Нет, не пилигримами. В чужих краях судачат старики. Кому-то повезло, деньжат подбросили из дальних, что богаче наших стран, но все равно, как стая птиц по осени, тревожно мысли кружат по ночам. Прет чехарда в разрозненных республиках, снесло за пруду у большой реки, но помнит время действенная публика, рожденные в союзе старики. Браво!